На сегодняшний день максимальный байтрак составляет 1290 в этом году, 1400 в следующем году, это уже по всем прогнозам уже подтверждено. Некоторые хорошие консультанты, они говорят, ты себе напиши, что у тебя будет предполагаемый доход меньше. Здесь приватный Krankenversicherung никогда не спросит, сколько вы зарабатываете. Gesetzlich перенял Штольце 89 евро. Да. Мы это еще с советских времен помним, что где колхоз, там и разруха. Привет, Иван. Спасибо, что ты сегодня согласился опять со мной провести этот эфир. И сегодня будут очень горячие темы. Первая тема, как же сегодня идеально составлять бюджет, на что надо обратить внимание, что выгодно купить немножко дешевле, потому что рынок предлагает сегодня очень много проектов, которые были построены 20-25 лет назад. Это абсолютно классные дома, классные квартиры по очень доступным ценам. Но многие говорят дорого. Дорого, процентная ставка, я много переплачу, лучше останусь жить в аренде. Давай же разберем сегодня немножко тему бюджета, какие составляющие бюджета сегодня актуально на слуху, допустим, как новые реформы в законодательной базе, связанная с обязательным медицинским страхованием. И в конце, надеюсь, мы еще подойдем и разберем все-таки новшества во многих шпаркассах, которые позволяют нам вместо арендованной квартиры взять свою квартиру и распланировать не на 10 лет и переживать, а как же мой бюджет справится с этой квартирой через 10 лет, а взять квартиру и рассчитать финансирование таким образом, что за 25 лет вместо аренды я буду выплачивать свою квартиру, и за 25 лет я полностью рассчитаюсь. Начнем. Первая тема, которая сегодня родит очень много различных спорных вопросов и очень много мифов. Даже идя сюда, я у GPT задала несколько вопросов, мы сейчас подойдем к этому, и GPT очень осторожно на них отвечал. Так все же, переход с gesetzliche Krankenkasse, то есть обязательного медицинского страхования, в приватную Krankenkasse, насколько меняет бюджет? Потому что сегодняшняя тема наша будет заключаться именно бюджет для финансирования. То есть как я могу не только улучшить свои возможности потребления своей Krankenkasse, то есть Leistungen, но еще и сегодня мы все-таки затронем тему бюджет. Привет, Оксана. Насчет Krankenkasse, привата и gesetzlich, то есть я 25 лет уже в этой сфере работаю, то есть и 25 лет эти мифы ходят. И как мы уже, по-моему, один раз про это говорили, что в 2018 году действительно так и было, что Höchstbeitrag, то есть максимальный байтрак или максимальная сумма выплат в gesetzliche Krankenkasse, то есть она составляла 800 с копейками евро. То есть и тогда понятно было, что если я должен платить за приваты 1000 евро, а там я плачу 800 евро, то есть понятно, что я переплачивал, хоть у меня и лучше ляйстинги были, но я переплачивал. На сегодняшний день максимальный байтрак составляет 1290 в этом году, 1400 в следующем году, это уже по всем прогнозам уже подтверждено, потому что это будет развиваться. И с 2028 года это будет примерно 1600 и плюс все дети и все от 7 лет и все лебенспартнеры, которые были байтракс Freimitversicher, то есть они были бесплатно застрахованы, то есть за них будут люди платить экстра. Окей, давай постепенно на двух примерах разберем нашу ситуацию, потому что наша задача сегодня посмотреть бюджет. Хочу купить квартиру вместо аренды. Наша тема сегодня «Хочу купить квартиру вместо аренды», то есть которую я плачу. Бюджет. Первый пример. Мама, папа, ребенок. Мама фрайберуфлих, то есть свободно зарабатывающий человек, то есть предприниматель, который достаточно хорошо зарабатывает, папа наемный сотрудник, который тоже хорошо зарабатывает, и ребеночек 4 года. Это буквально вот пример прошлой недели. И второй пример. В данный момент наша европейская ситуация приводит к тому, что очень много женщин, которые самодостаточные, которые хорошо зарабатывают, рожают сами. Да? К сожалению, развивающаяся тенденция сегодняшнего мира. Вот, давай приведем эти два примера и в первую очередь в бюджете просчитаем, а что же они выиграют, если они поменяют свою gesetzliche Krankenkasse на привату, что очень многие боятся, потому что старые мифы преследуют их, и что они сэкономят, даже со стороны сэкономят, если они поменяют. То есть первый миф приватно намного дороже, чем gesetzlich. На данный момент мы понимаем, что это не так, но сейчас на конкретном примере мы это
проработаем. И второй миф, если у меня есть ребенок, допустим, окей, когда хотя бы вдвоем люди, да, как первая пара, а когда человек один и говорит, окей, у меня же ребенок, если у меня ребенок, я слышал, что это абсолютно невыгодно, потому что я наемный сотрудник, за меня работодатель половину перенимает, а если у меня будет ребенок, не будет перенимать. Давай, пожалуйста, проработаем эти два примера. Мама с папой меняют, вернее, вот на примере прошлой недели, мама, папа, сын поменяли gesetzliche на приват. Сколько они сэкономили, и в случае мамы, где мама предприниматель, какая была твоя рекомендация для оптимизации бюджета, и в случае папы, который абсолютно наемный сотрудник, но зарабатывающий 70 тысяч плюс как наемный сотрудник. То есть все, кто зарабатывает 77 тысяч и больше, то есть они платят уже максимальный байтрак 1290. Причем разницы нет, там 1 ребенок, 2 ребенка, 3 ребенка и всякое такое. То есть 1290 это максимальный байтрак в этом году. На следующий год будет 1400, как я уже сказал, и еще через год это будет 1600 плюс ребенок, потому что ребенок, все дети, которые старше, чем 7 лет, будут, то есть этому ребенку сейчас 4,5 года, то есть как раз через 2,5 года ему будет 7. То есть тогда он платил бы примерно 1800. Еще раз, с 2028 года, то есть этот человек платил бы 1800 евро. Это какие-то нереальные суммы. Это нереальные суммы, то есть это, мы уже про это тоже говорили, это связано с демографическим развитием, то есть люди все старше и старше становятся, то есть все дольше и дольше живут и все больше и больше потребляют из Кранкенкассы. И второй момент, это с 2015 года у нас так называемая миграционсполитик массовая, что приезжает очень много сюда людей, которые потребляют из gesetzliche Krankenkasse для себя, для детей, то есть потребляют деньги, то есть и туда практически ничего не платят. То есть поэтому цены должны расти, то есть и этих людей, почему поднимаются эти байтриги, или вот это так называемая байтраксбемессungsgrenze, для чего? Для того, чтобы этих людей удерживать в gesetzliche Krankenkasse. Я на одну секундочку тебя перебью. Я готовилась к сегодняшнему эфиру, поэтому взяла подсказки и в чат GPT попросила проанализировать. Дорогой чат GPT, допустим, люди, которые в 2018 году планировали свое финансирование, тогда проценты были намного меньше, и тогда они платили даже в этот вид, но это очень важная составляющая бюджета, правда? Обязательно медицинское страхование, мы не можем без него жить. И ChatGPT ответил мне на этот вопрос таким образом, что в 2018 году максимальная оплата в gesetzliche Krankenkasse, включая Pflegeversicherung, было 860 евро. Сегодня, на данный момент, 1290. Естественно, это распределяется на работодателя и наемного сотрудника. Да. Но GPT очень осторожно не хотела мне отвечать на вопрос, а что же будет в следующем году и через год. GPT говорил, да, идут реформы, на самом деле реформа уже была принята. Да? Это к твоим словам, что это прогнозированные суммы, которые в данный момент в Бундестаге после Бундесрат обсуждаются или наоборот? В общем, еще раз, в Германии у нас два есть органа, которые принимают законы. То есть первый орган – это Бундестаг, это вот это арочное здание со стеклянным куполом, которое все знают, то есть это называется Бундестаг, то есть это как парламент, типа того, да, то есть или там Дума, или там что-то, или Рада, или там, как они там все называются, то есть там принимаются законы. И потом, когда закон принят, то есть в Бундестаге главный человек – это так называемый бундесканцлер. То есть там самый главный человек, который там сидит, это бундесканцлер, то есть в нашем случае сейчас это Фридрих Мерц. То есть и как только закон приняли, то есть тогда его отправляют на утверждение в Бундесрат. То есть Бундестаг его уже принял, Бундестаг это было его принял, в прошлом месяце даже. В прошлом месяце, даже не в прошлом, даже в июне, еще в позапрошлом месяце его приняли, и сейчас его нужно утвердить. То есть что значит утвердить? Это в Бундесрате сидят уже с каждого, то есть там сидят министры, то есть с каждой земли, то есть и их представители. То есть и вот они там, самый главный у нас президент, это так называемый наш Херр Штайнмайер, то есть там это президент Германии. То есть вот они утверждают уже это законы. Хорошо. Давай оттолкнемся от того, что сегодня это 1290. И, скажем так, согласимся с тем, что плюс-минус в следующем году это или через год это будет на 100 евро больше. Да? Но давай оттолкнемся хотя бы от 1290 от минимум то, что есть. То есть, если в нашем примере супруга платит те же самые 1290, потому что она фрайберуфлих, и это означает, что она фрайвиллих gesetzlich versichert, то есть она платит полностью сама 1290
1290. Ее супруг платит тоже 1290, но из-за того, что он наемный сотрудник, ему 50% принимает работодатель, и ребенок застрахован с ним. Да. Вот. Расскажи, пожалуйста, как изменится ситуация? Мы сейчас говорим о бюджете для финансирования. Эти ребята с этой целью и обратились. Что мы им посоветовали? То есть здесь принцип очень простой. То есть до тех пор, пока человек ангештельт, то есть зарабатывает вот эти больше, чем 77 тысяч, нас еще больше, чем 84 тысячи, то есть он freiwillig versichert, gesetzlich versichert, то есть половину ему платит Arbeitgeber, половину он платит сам. Можно уточню? Это означает, что оба партнера, которые мы привели в пример, они оба freiwillig krankenversichert, Да. по той причине, что супруга является предпринимателем, то есть фрайберуфля, а мужчина Зарабатывает больше, чем 77, Да. поэтому, в принципе, у них одинаковая ситуация. Единственная разница, что у супруга есть работодатель, который 50% перенял, включая Это ребенок. это большое преимущество. Почему? Потому что как только он меняет на приват, то есть, к примеру, 1000 евро стоит, 1000 с копейками стоит тариф на него, то есть это люксус-тариф, и причем люксус-тариф с Beitragsrückerstattung, то есть что это значит, что он может до 5 байтрагов, до 5, то есть если он, к примеру, не лежал в больнице, не было никаких операций серьезных, то есть а были просто какие-то untersuchungen, то есть или там чекап он делал, то есть и все, то тогда он 5 монатсбайтраг, то есть грубо в его случае 5000 евро, то есть он получает каждый год назад. Давай, пожалуйста, поподробнее. То есть этот клиент, который наемный сотрудник, платит 1290 в gesetzlich, то есть это ему стоит 645 евро. Теперь он поменял на приват. И не получает ничего. И не получает ничего, и еще за все доплачивает. Да. Теперь, если он меняет на приват, мы сегодня говорим за бюджет, да? Мы не говорим за ляйстунген, понятно, что там будет просто катастрофа, мы говорим за менять. бюджет, потому что их изначально цель была сэкономить. Да. То есть, меняя на приватную страховку, он 1000 евро платит в месяц, и таким образом он уже сэкономил, потому что 500 евро... Грубо он платит 1100. Почему? Потому что за сына он теперь тоже должен платить. То есть, получается, 1100 разделить пополам. То есть, скажем, получается... 1000 за себя, 100 за сына. Сократим, Да, чтобы да, не путаться. Да, 500, Хорошо. Да, 550 платит он, и 550 доплачивает ему работодатель. Второй главный миф. Если у меня есть ребенок, это супер невыгодно. Но вот супер невыгодно переходить в приват, потому что тогда я за ребенка должен полностью платить сам. Понятно, что в gesetzlich скоро придет к тому, что в gesetzlich тоже за ребенка надо будет доплачивать, да, если ребенок будет старше 7 лет, но пока даже ChatGPT нам эту информацию не подтверждает. А на сегодняшний момент для людей какой главный источник информации, это ChatGPT. Окей, то есть главный миф говорит о том, что за тебя работодатель все-таки будет 50% перенимать, а что будет с ребенком? За ребенка точно так же. То есть почему? Потому что у него будут снимать общую сумму, то есть и вот эту сумму мы отправляем работодателю, к примеру, он платит 1100, то есть и что там в тарифе, за что он там платит, то есть он себе может понаделать там всего чего угодно, то есть Arbeitgeber verpflichtet, то есть он обязан 50% от этой суммы, он обязан перенимать. То есть... скажем так, наш клиент сэкономил, не так много, но уже что-то сэкономил. 100 евро. 100 евро. Но самая главная экономия из твоего высказывания была в том, что, во-первых, у него супер крутой тариф, где у него входит абсолютно все, включая массажи, обследования, хальпрактика, даже зубы, имплантанты, все на 90% будет перенято в любом количестве. Да? И за ребенка работодатель тоже 50%, грубо говоря, перенимает. Теперь в твоем высказывании было, что если ничего серьезного не произошло, а что же с ребенком? То есть, если ребенок отдельно попал в больницу, потому что у детей, к сожалению, такое бывает, попал в больницу, что-то случилось, тогда основной клиент, то есть его папа, не получит назад этих 5 месячных платежей. Тоже миф. Почему миф? Потому что в приватной Krankenversicherung, в gesetzlich я делаю, к примеру, один договор на всех, то есть у меня там люди там Familienversicherung. В приватной Krankenversicherung такого нету, то есть там каждый за себя, то есть на каждого человека делается отдельный договор, и вот эти все счета, то есть точно так же отдельно потом отправляются в Krankenversicherung, то есть и оплачиваются. То есть если
папа сделал тариф, в котором его цель вернуть 5000 назад, и тогда он минимирует свою инвестицию, да, потому что он получает и свои, и работодателя, при том, что он гроб инвестирует 600 евро вместе с ребенком, да, он возвращает, ну это его часть, да, он возвращает себе 5000 в конце года и не боится того, что ребенок также может абсолютно... Грубо 7200 он платит сам, 5000 возвращает назад, то есть 2200 это его чистая нетто-сумма, которую он инвестирует. То есть если 2200... 180 евро. 180 евро. То есть если даже по сегодняшним меркам 645 отнять 180, он сэкономил больше 400 евро. Да, 450 евро его Хорошо, давай теперь перейдем к маме. Почему мама выбрала тариф подешевле, да, вместо 1290, который она платила каждый год, она выбрала тариф 520. Что ей дает этот тариф? Она также может обследование проходить, у нее также перенимаются имплантанты и так далее. Тариф этот немножко дешевле, то есть можно было сделать тоже супер дорогой немножко люксус в 2 тариф, раза, есть, простите, пожалуйста. Немножко дешевле, то есть там, почему? Потому что не 90%, а 70%, к примеру, централизация оплачивается, то есть зубы оплачиваются. В принципе, хайль-практика сейчас с Нового года в Гезетской кранкенкассе платиться не будет. В хайль-практике, что это такое? Это нетрадиционная медицина, так называемая, иглоукалывание, массажи и всякое такое. То есть здесь он тоже будет перениматься, то есть на 2 года дается бюджет, то есть 1200 евро, и он перенимается. Но что самое главное, то есть она устала от того, что Гезетская кранкенкасса постоянно ее перепроверяет доход. И из-за того, что у них доход скачет, то есть они 1 месяц заработали много, 2 месяц ничего не заработали, то есть и так далее, и так далее, и так далее. Потом сам штойербюратор, то есть их налоговик, то есть их бухгалтер, который это все обрабатывает, то есть он постоянно должен в кранкенкассу отправлять документы, сколько же она все-таки заработала. То есть с этого заработка, там, грубо 16,5 до 17%, то есть она должна платить, и она сейчас платила какую-то сумму. Максимально. Да, она платила какую-то сумму каждый месяц, плюс им потом постоянно то 3000 доплати, то 4000 доплати, то 5000 доплати, то есть и для нее это было уже как... Но это очень классная тема, которую ты затронул, потому что некоторые хорошие консультанты, они говорят, ну ты себе напиши, что у тебя будет предполагаемый доход меньше, и тогда ты с кранкенкассу сэкономишь, будешь платить вместо 1290 600. Но на самом деле Это самообман. Это самообман, потому что если она действительно как фрайберуфлих, а у нее такая профессия, что она не может, как, допустим, бьюти-сферы, да, некоторые, она не может варьировать или скрывать свой доход, то есть у нее полностью все официально приходит, и человек, ну это наша цель, зарабатывает хорошо, живет спокойно, и в конце года ей все равно рюквырком надо было доплачивать. Они могут точно так же, как и финансам, до 10 лет назад посмотреть, то есть и перепроверять. И обычно перепроверяют не за год, а всегда за 2 или за 3 года, то есть, допустим, за 1 год 2000 заплатить, за 2 год 3000, за 3 год еще там 3000, и сразу 5, 6, 7 тысяч приходит на официальном, то есть это для них действительно нервы были, то есть это первый фактор, что в Гезетская кранкенкассе состояние здоровья вообще никакого отношения не имеет, то есть как рассчитывается байтрак, только доход. Мне понравилось выражение «нервы были». То есть им сделали нервы, потому что многие думают, что я сейчас сокращу свой бюджет для финансирования. Такие многие операторы советуют, да, в Гезетские кранкенкассе говорят, ну ты напиши, что был меньше доход, но здесь получается конфликт интересов. Во-первых, если меньше доход, банк дает хуже кредит, и вроде бы человек написал чуть меньше доход, заплатил меньше налогов, кредит получил под худшие проценты, потому что маленький доход. И плюс, что касается кранкенкассы, все равно в следующем году или через год, или через 2, когда кранкенкасса запросит, а у фрайвиллиге кранкенversichert, что многие недооценивают, все виды дохода учитываются, включая мобилия, включая акции. То есть все, что человек зарабатывает, включается, они смотрят в штойербешайде, все, что ты заработал, бруто, на это ты платишь кранкенкассе. Окей, хорошо, почему же в этом случае, как ты сказал, немножко дешевле, то есть в 2 раза дешевле, вместо 1290 и вместо 1000 приватный, как у супруга, для супруги сделать 520 евро тариф? То есть здесь важно понимать еще раз, у Гезетских кранкенкасс, то есть они не государственные, то есть, а вот эти базовые кранкенкассы, да, то есть базовое медицинское страхование. То есть у них солидаритет принцип. Что такое солидаритет принцип? Это берутся все вкладываются все в кучу, то есть и как бы делится на всех. Но мы это еще с советских времен помним, что где колхоз, там и разруха. То есть эта система, она langfristig функционировать не будет. С 1000 кранкенкасс у нас осталось меньше 100. 93.
то есть осталось 93, каждый год одна или две, три кранкенкассы идут пляйты, то есть банкротятся. То есть почему? Потому что, еще раз, там не коммерческая математика, не финансовая математика, а там солидаритет-принцип. Солидаритет-принцип — это мы все там, все в одну кучу платим, то есть и деньги непонятно куда разлетаются. Давай вернемся к нашей клиентке. И Хочется вот мы сегодня возвращаемся, бюджет просчитать. да, мы возвращаемся к нашей клиентке, то есть она сейчас будет платить, к примеру, не 1290 там, или 1100 или что-то такое, да, то есть сколько у нее было до этого, а она будет платить 515 или 516 евро. Почему? Потому что когда мы переходим в приватный кранкенversicherung, то есть здесь только проверяется состояние здоровья. Здесь приватный кранкенversicherung никогда не спросит, сколько вы зарабатываете. То есть проверяется состояние здоровья. Если состояние здоровья устраивает, и как мы это делаем, мы делаем так называемые анонимные анфраги, то есть мы анонимно перед тем, как людей туда посылать, мы анонимно делаем запрос, чтобы потом не было официальных абзаген, то есть отказов. И если состояние здоровья проходит, то тогда этот человек может сейчас, на сегодняшний день, грубо каждый месяц 500 евро экономить. Давай вернемся все-таки к бюджету. Да? Leistungen и то, что человек получает, понятно, это очень-очень важно, но вот именно бюджет. Да? Бюджет. Почему экономически мы выбрали для супруги 520 евро, ну, округлим, 512, 520 округлим, 520 евро, что она будет платить. Естественно, то, что мы выяснили, так как она хорошо зарабатывает, без разницы, сколько она платила раньше в gesetzliche Krankenkasse, ей все равно приходили доплаты, и можем сэкономить наше время и сказать, в любом случае, в конце концов, она платила 1290 или сразу, или с доплатой. Это мы выяснили. Да. И, как ты говоришь, ей Krankenkasse делала нервы, потому что человек не понимал, что если она так много зарабатывает, то, что она договорилась с Krankenkasse, я буду вам платить там 700 или 600 или 1000, все равно они потом пересчитают, и доберут этот капитал, потому что она хорошо зарабатывает. Да. Теперь, все-таки логически, почему мы для супруги тоже не взяли 1000 бюджет, платить 1000, взяли 520? В чем разница? В том, потому что у папы, то есть или у мужа в этом случае, да, то есть у него есть работодатель, который половина ага, то есть работодатель платит половину, а он назад 5 месячных платежей, включая часть работодателя, 10. Получает. То есть он 5 своих возвращает и 5 работодателя. То есть ему обходится только весь год 2 месяца. Потому что... Да. Окей, а так как у нее не перенимает? У нее работодателя нету, то есть у нее есть так называемые Auftragsgeber, то есть она работает по контракту, так скажем, да, то есть она не трудоустроена, то есть она предприниматель, то есть тогда у нее некому, чтобы это кто-то перенимал, то есть она будет платить это сама, то есть поэтому здесь, как я уже сказал, что мы выбрали тариф, где она будет получать немножко меньше ляйстунгов, то есть немножко меньше услуг, чем, допустим, супруг с сыном, но зато не будет никаких нахцальников, цена зафиксирована, то есть у нее вот эти там 500 с копейками евро, то есть она будет зафиксированно платить, и у них в бюджете освобождается примерно 600 евро каждый месяц, где они на эти 600 евро могут рассчитывать это сейчас уже каждый месяц, и плюс еще один раз в год он примерно 5000 будет получать, которые деньги он сможет или откладывать, или ездить в Урлоп, или же инвестировать в недвижимость. То есть, грубо говоря, ему вместо 1200 евро в месяц, как он раньше платил, теперь 1290 евро в год, в конце концов, с возвратом будет стоить страховка, потому что работодатель. У нее, она платила 1290, теперь будет платить 520, и плюс, если у нее ничего серьезного не произойдет, ей еще 1040 вернется назад. То есть, в конце концов, ей это будет стоить 450 евро. Но это очень-очень большая экономия в бюджете. Это сейчас. То есть, как я уже сказал, что если мы сейчас возьмем 2027 год и 2028 год, а я всегда считаю наперед, потому что у нас как бы девиз фирмы Früher und später denken, да, то есть это сейчас заранее думать о будущем, то мы сейчас экономим там вот эти 600-650 евро, то есть, а через год, через 2, через 3, то есть это мы дойдем до 800-900 евро, разница с gesetzliche Krankenkasse. И gesetzliche Krankenkasse, я еще раз говорю, что она останавливаться не будет, то есть байтреги будут расти, услуги будут обрезаться, и услуги будут обрезаться не только у пациентов, а также у врачей.
То есть в этом случае еще, чтобы я со своей стороны добавила, потому что я сама поменяла в прошлом году, и с этого месяца у меня мой сын начал уже отдельную деятельность, аусбильдинг, то есть я плачу теперь еще меньше, то есть приблизительно у меня такая же ситуация, как у этой клиентки. И экономия, конечно, существенная, ну просто, ну очень чувствуется, да, когда ты платишь вместо 1290 520, да, и плюс, что меня поразило, что я экономлю еще затраты на, допустим, обследование, да, то есть все женщины, ну, лучше, чем мужчины, ходят как минимум раз в год к женскому врачу и делают обследование, то в этом случае экономятся еще и эти затраты, и затраты на зубы, да, потому что это колоссальные суммы, сделать имплантант, заплатить самому или сделать имплантант, и даже по этому, скажем, в кавычках, дешевому тарифу 70% возвращается назад. Поэтому экономия существенная. Давай еще поговорим о том, что когда мы делаем... Нет, на один шаг вернусь назад, Рюкштелен. Самый большой миф, что в старости мне эта страховка будет супер дорого. В многих страховых компаниях, потому что в моем тарифе это тоже есть, есть так называемый Altersrückstellen. Расскажи, пожалуйста, в 2 словах, буквально для будущего планирования, почему это важно выбирать тарифы именно с этой функцией, чтобы в старости или в будущем платить меньше. Altersrückstellung — это многие компании тоже думают о будущем, то есть и говорят, что вот сейчас человек зарабатывает хорошо, вышел на пенсию, допустим, зарабатывать, может быть, будет не так хорошо. Сможет ли он со своего тогдашнего дохода, то есть который будет еще, сможет ли он платить Monatsbeiträge, то есть платить каждый месяц за свою Krankenversicherung, за свою медицинскую страховку. И умные люди когда-то придумали вот этот Altersrückstellung, что они сказали, а давайте мы с этого байтера, как, к примеру, эта девушка платит 520 евро, давайте мы, может быть, там 10 евро там, или там 8 евро каждый месяц будем откладывать в копилку, деньги будут вкладываться под проценты. Для чего это делается? Для того, что когда она пойдет на пенсию, мы эту копилку, как говорится, разобьем, и каждый месяц, то есть, допустим, просчитаем, она проживет еще там 25 лет, или там 20 лет, то есть мы каждый месяц этой копилки будем ей, к примеру, она к тому времени будет платить уже не 520, а чуть-чуть, может быть, подорожает, будет 600, то есть, мы каждый месяц ей будем 300 евро с этой копилки доставать, чтобы она платила не 600, а 300. Между прочим, когда ты привел пример, насколько подорожает gesetzlich и приват, я в GPT, вернусь опять к GPT процентуально спросила. Я сравнивала года между 18 и 26. Gesetzliche Krankenkasse в этот период подорожала ровно на 50%. Приват и среднестатистические тарифы подорожали на 15,4%. Это стояло как инфляцион Ausgleich. То есть даже в этом направлении... От 3 до 5%, да. То есть в привате это нормально. Почему? Потому что, я еще раз говорю, финансовая математика или коммерческая математика привата и Krankenversicherung, то есть она совсем другая, чем вот этот солидаритет-принцип. Солидаритет-принцип, то есть чем больше старых, чем больше больных, соответственно, тем больше те, кто работают, будут отдавать... Супер. Давай немножко затронем нашу тему, все-таки купить для себя, вместо того, чтобы платить аренду, потому что ни для кого... уже не удивление, не секрет, что аренды, особенно в таких больших городах, как Гамбург или пригородах, подорожали за последние 10 лет. Ну, если сказать 2 раза, это даже, наверное, уже неправда, да, намного больше, да. И многие люди говорят, финансировать для себя дорого. Ну, я в этом специализируюсь больше 10 лет, и, конечно, говорю, если вы не можете профинансировать для себя, купите квартиру, которую вы хотите на пенсию, да, и сдайте ее, и пусть она вам сама себя выплачивает. Допустим, у меня даже для сына уже выплачивается квартира. Но давай все-таки такую проведем черту, останемся в графе бюджет и в графе купить сейчас дешевле хороший объект, потому что на рынке сейчас появилось то, чего не было 10 лет назад или 5 лет назад, скажем так, до 2022 года, пока цинзы, долгосрочный период были низкие, мы на рынке не видели объектов там 10, 20, 30 лет, как сказать, взрослый объект, или, как сказать, его... Ну, построили 10 лет назад. Да, построили его 10, 15, 20, 30 лет назад, то есть, грубо говоря, достаточно в хорошем состоянии, достойный для собственной жизни объект, сейчас можно купить дешевле, чем мы бы его купили в той фазе, где процентные ставки были меньше 2%. Да? Давай немножко вот проведем черту бюджетную. Так что же лучше, переплачивать сейчас проценты, и какие есть лазейки, которые нам предлагают те же Sparkassen,
Sparkassen, мы еще не говорим за Bausparvertrag, который поможет выплатить, хотя к этому мы вернемся, да, потому что клиент сэкономил большущий бюджет, который он может инвестировать в Bausparvertrag, ну, большие суммы, да, где он может себе обезопасить под 0,95, то есть с сэкономленным бюджетом под 0,95 через 10 лет полностью перефинансировать свой кредит и благодаря этому достаточно быстро погасить. Но сейчас мы говорим о сегодняшнем моменте, что мы хотим сегодня инвестировать. Какие мы можем использовать лазеечки, если мы покупаем для себя, грубо говоря, объект будет дешевле, потому что цинзен высокий, но мы переплачиваем цинзен. Что мы можем придумать, какие есть программы, чтобы профинансироваться как можно дешевле для себя и как капитально? Первое, как я еще раз говорю, что концепция того, что сейчас купить квартиру, сдавать ее в аренду и потом с опцией, что я буду на пенсии там сам жить, это концепт очень хороший. Почему? Потому что я сейчас могу заселить туда людей, и они выплатят за вот эти 25 лет мой кредит. То есть принцип очень простой. Теперь очень многие Bausparkassen на сегодняшний день предлагают действительно тарифы, где они говорят, что там 25-30 лет, я заключаю договор на 25-30 лет. Сейчас у меня процентная ставка, к примеру, 3,75, это дешевле, чуть дешевле, чем, допустим, если это я беру в банке. И второй момент, что уже через 10-12 лет у меня процентная ставка фиксируется на 1,75. То есть что это значит, что 10-12 лет пройдет, и потом у меня будет процентная ставка 1,75, причем у меня здесь есть опция Зондертильгунга. То есть что это значит, что если к тому времени опять у нас по какой-то там счастливой случайности будут в банках опять 0,90 там, или там 1% процентная ставка, то тогда я могу в банке этот вертрак перефинансировать, но здесь я сейчас уже себе фиксирую вот эту процентную ставку 1,75, то есть и что самое интересное, что у меня монотлихераты остается гляйх, почему? Потому что сейчас у меня процентная ставка чуть выше, то есть, а тело кредита, то есть тильгунг чуть-чуть ниже, потом через 10-12 лет, то есть у меня тильгунг становится намного выше. Почему? Потому что процентная ставка опускается на 1,75. Окей. То есть можно, если мы пойдем в классический банк, любую шпаркассу, да, красненькую, без разницы, будет это Любек, Хамбург и так далее, то многие люди привыкли к той классике, что если мы говорим о цинсбиндунг, то это значит, если, допустим, банк X дал цинсбиндунг на 20 лет, то это один и тот же цинзен, допустим, там 4%. То здесь почему даже на первую фазу цинзен дешевле? Потому что банк дает цинсбиндунг на 25 лет. Но единственная разница, что на первые 10 лет он говорит, ты будешь платить 3,75, с 10 по 20 год ты будешь платить 1,75, и с 20 по 25 ты будешь платить 0,95. Это мы сейчас не говорим еще за наши классические Bausparverträge, которые мы говорили, сэкономил денежки на страховке, копи в Bausparvertrag, при финансировании у тебя уже 50 тысяч накопилось, 100 ты получил под 0,95, то есть, грубо говоря, вот как наши клиенты купили сейчас шикарнейшую квартиру за 300 тысяч, да, то их рейсшульд будет приблизительно там 230, то есть 230, 50 тысяч они уже накопили дополнительно в этом договоре, то есть уже будет 180, и со 180 100 тысяч они под 0,95 гарантированно профинансируют. Это означает, только 80 тысяч у них будет остаток, который они по рыночной стоимости в этом объекте перефинансируют. Даже дешевле. Почему? Потому что если я финансирую, к примеру, 80 или 90%, я получаю 4%, а если я финансирую только там оставшуюся сумму, там 80 тысяч или 100 тысяч, я их получу там под 3 с копейками процентов. Абсолютно правильно. Давай останемся на этой программе, да, на эти 25 лет. Когда мы берем для себя, то банк с удовольствием дает в некоторых случаях 100%, но эти Bausparkassen в основном хотят 10% собственного капитала. Если мы говорим за Kapitalanlage, то, к сожалению, по этой программе банк хочет 20%. Но если мы говорим за собственное пользование, то здесь можно использовать государственные программы, допустим, 124, потому что для квартир, мы сегодня останемся все-таки в этой нише, квартира 20-30 лет, ну, свеженькая, но не новострой, это значит, мы не можем взять льготные кредиты, связанные с эффициентностью постройки, но мы можем взять льготный кредит, связанный с тем, что мы берем для себя. И шпаркасы, ну, как Бадения, они очень хорошо работают с этими программами, и твой собственный капитал они учитывают как твой капитал. Да, то есть если я беру это через КВ 124 программа, это, в принципе, программа только для тех людей, которые покупают себе.
То есть они покупают себе недвижимость, то есть и это не обязательно должен быть новострой, то есть это я беру себе, то есть и там процентная ставка, она намного дешевле, то есть она тоже чуть не каждый месяц там плавает, но она намного дешевле, чем если я беру это в банке, то есть и я могу там, грубо вот эти 100 тысяч, то есть профинансировать через КВ 124 программу. Да. Супер. А если мы покупаем старый объект, но для сдачи, есть ли еще своего опыта какие-то дополнительные программы, которые бы позволили взять немножко дешевле? То есть, программ много. Поясни конкретно, Это был такой... Потому что программ много. Был такой вопрос. На самом деле, многие начинают мухлевать, если сказать по-русски, да, такое неприличное слово, и берут 124-ю программу, а потом сдают этот объект, да, и периодически банки делают проверку, Это возможно, да, то есть, но это нельзя делать сразу, потому что если банк проверит, то есть приедут и проверят просто, что живешь... Грубо говоря, ты должен какое-то время быть там прописанным, да? Да, я должен прописан, то есть, и самое главное, что у меня должно стоять на звонке, там, или где-то на почтовом ящике мое имя должно стоять. То есть, если это делается, то есть, это сейчас... В принципе, такое бывает, что люди покупают себе, а потом что-нибудь там, я не знаю, поругались, или там что-нибудь, или там супруга говорит, я не хочу там жить, да. То есть они переезжают куда-то в другое место, то есть, а эту квартиру потом сдают. Но КЭВ, они не говорят, что мы сейчас хотим, тогда давайте нам кредит назад, перефинансируйте где-то в другом месте, потому что это такой Arbeitsaufwand, это столько работы, то есть поэтому это очень-очень редко проверяется, но на всякий случай я еще раз говорю, что если вдруг такое произойдет, что вы купили себе и все-таки потом передумали и решили сдать, то наклейте на звонок или там на почтовый ящик, наклейте свою фамилию. Шутка, в которую вылилась в 5-минутный разговор. Да. Хорошо, давай все-таки сравним по бюджету. Платить аренду сегодня дальше или все-таки купить свою квартиру, где по мифу говорят, окей, ты будешь переплачивать много процентов. Все-таки вот твоя рекомендация. Я 25 лет назад, когда начинал, то есть мне всегда говорили, что вот сейчас процентная ставка, то есть это прям вообще очень дешевая, то есть, недвижимость что-то сильно дорогая, то есть и всякое такое. И это 25 лет я слышу, что всегда люди говорят, что недвижимость дорогая, а процентная ставка дешевая. Это сейчас процентная ставка немножко поднялась, сейчас говорят, окей, недвижимость может быть не такая дорогая, но процентная ставка высокая. То есть поэтому люди, когда покупают, им всегда дорого. Вот почему-то у людей такое, что они, когда покупают, им всегда дорого. Или проценты дорогие, или... Когда продают, им всегда как-то дешево. То есть поэтому здесь я советую всем, что понять одно. Так же, как и Кранкенкасса, аренды будут дорожать. Gesetzliche Krankenkasse будет дорожать, и аренда тоже будет дорожать. И поэтому, кто сегодня не купит, то есть он завтра, то есть получается, что за аренду будет больше платить, то есть эти деньги выкидываются. И то же самое, кто сегодня не купит, то есть он как раз-таки вот эти дорожания аренды, он не сможет митнейминг, да, то есть ему... Так же, как и Кранкенкассу, тяжело представить, или даже 5 лет назад было бы тяжело представить, что Gesetzliche Krankenkasse, да, это... Столько дорого стоит так будет, да? дорого будет стоить. Даже сейчас я слышу цифры, которые ты говоришь, мой мозг отказывается это слушать, честно. Мой мозг отказывается это слушать, хотя я в последнее время с тобой очень часто на эту тему говорю, потому что эта тема очень горячая. Я сама испытала, что такое пройти обследование по приват и Кранкенкассе. Кроме того, что я экономлю такие колоссальнейшие деньги, это очень большие деньги, это очень чувствуется. Плюс, когда я попробовала этот сервис, я когда об этом говорю, у меня аж мурашки, да, потому что я не знала, что у нас в Германии есть такие центры, где я могу позвонить и сказать, я хочу завтра, действительно сегодня позвонить, сказать, завтра я хочу пройти все обследование, где меня отскринили кожу, это такой интересный, смешной процесс, но кроме экономии еще и получаешь действительно супер крутое медицинское обслуживание, да, это Vorsorge. И важный момент понимать, что меня обследуют профессора, доктора. То есть меня обследуют действительно специалисты, которые высочайшего уровня. То есть это не медсестры или не какие-то там непонятно какие врачи, у которых есть там 3 минуты на обследование. Это мне тоже как бы... было заметно, что человек никуда не спешит, что тебе все объясняют, все показывают, что каждый доктор делает свою работу, что очень все согласовано. Маленький смешной казус, когда я делала это обследование, то есть мне сказали, придете в 11 часов, это длится где-то 4 часа, потому что у каждого врача там столько-то времени, потом у вас будет пауза час, потому что человек приходит голодный, потому что там взяли у меня 20 видов анализов крови и так далее, и так далее. Я прихожу на обследование сегодня на завтра, а у меня в 11 часов, я перепутываю свои работы
рабочий, супер-супер важный созвон, прихожу за 15 минут до своего обследования, говорю, вы знаете, надо как-то сейчас это все немножко unpassing, потому что с 11 до 12 мне надо будет выйти и провести совещание, супер важно. Они говорят, без проблем. Они все так подтасовали, что у меня в моем плане обследования стояло, допустим, в 10:45 первый разговор с основным врачом, где мы пройдем план, вообще какие у меня жалобы, почему это делается, чтобы, если надо, еще там сразу сделать какой-то МРТ и так далее, и так далее. Потом у меня по плану стоял рабочий созвон на час. И потом мне сказали, окей, после этого часа ждите вот в этом барахе, потому что там 10 варта бараха, варта барах это там, где ждешь до следующего. То есть ожидания. Настолько логистически, настолько я потратила, грубо говоря, свои полдня, но я полностью прошла, и я уверена в том, что да, я здорова, то есть мне проверили все, что можно, я даже не знала, что такое вот проверять, нельзя, вплоть до того, что посадили на велосипед, и каждую минуту замеряли твой пульс, как в какой нагрузке реагирует, то есть я отвлеклась немножко, да, от планирования, но с другой стороны это тоже важно, потому что если человек выпадает по здоровью, он выпадает уже, когда что-то случилось, да, как сказал наш профессор, в течение 2-3 лет болезнь может развиваться. Редко бывает так, что вот сегодня на завтра там рак нашли, да, поэтому это в бюджете тоже экономит очень большую сумму, потому что если, не дай бог, главный добытчик в семье заболеет, то что будет с бюджетом? Окей, так все-таки вернемся к нашим арендам. Тоже могу маленький пример привести. Когда я заканчивала свою учебу, это был 15-16 год, я на Вансбеке, рядом с метро, сняла шикарнейшую 4-комнатную квартиру, это было 3,5, такая большущая квартира с большущим балконом. Мне с балкона видно Эльбфилармонию, мне с балкона 8-й этаж видно было всегда Хамбургер-дом, когда он приезжает. И в тот момент кальт-мита была 500 евро. Я помню свое чувство, я была настолько разочарована, что мне так дорого надо сейчас платить за эту квартиру, 500 евро кальт. В АРМ у нас выходило где-то 780, притом еще каждый год нам возвращали. То сейчас, если скажешь 500 кальт за 4-комнатную шикарную квартиру, где отдельно туалет, отдельно ванна, это вообще бесплатно, да? Поэтому, конечно, сравнение бюджета, хочу ли я дальше отдавать деньги за съемную квартиру, конечно, если оставаться в такой квартире, то есть смысл купить квартиру или 2, или 3 как капиталанлага, возможно, по беззаботному концепту или по абсолютно на свои риски, да, просто надо учитывать. Окей, скажи еще, пожалуйста, главный миф, когда люди планируют квартиру на свободном рынке, понятно, это надо все по-другому застраховать, или дом, да, если ты купил свой дом, правильно застраховать, правильно сделать страховку не только от пожара, возможно, еще от наводнения, или как в прошлом году были большие снегопады, насколько вот эти страховки и машиностраховка влияет на формирование бюджета, который учитывает банк. Понятно, есть вещи, которые для банка важны, а есть вещи, которые для нас лично важны. Допустим, к чему я веду, что раньше банк учитывал, если у тебя нет кредита на машину, то 200 евро. В этом году они уже подняли, говорят, инфляция, они учитывают 250 евро минус твоего нетто за каждую машину, находящуюся в семье. Если на эту машину есть кредит, они сразу с твоего нетто высчитывают кредит. Как влияет для банка с твоего опыта наши страховые взносы, это одна стратегия, и как влияет для нашего личного бюджета, не в зависимости от банка, да, для нашего личного правильный подбор этих страховых? Оптимизация страховок, я тоже всегда к этому серьезно подхожу. Почему? Потому что то есть, здесь важно не только сделать подешевле, а здесь важно также сделать такие страховки, чтобы если действительно что-то случится серьезное, чтобы люди тогда не сидели у разбитого корыта, потому что почему-то до сих пор еще люди думают, возьмем, допустим, сейчас вот ChatGPT есть, а раньше, вот, допустим, в страховках это всегда был чек 24. И вот этот чек 24, то есть люди там сравнивали, как правило, только цены. Очень-очень редко сравнивали с Leistungen, то есть особенно когда есть моя недвижимость, своя недвижимость или недвижимость, которую я сдаю, то есть вот этот Wohngebäudeversicherung, мы про это тоже уже говорили, это umlagefähige Kosten, то есть где я могу это все на митеров перекладывать. То есть поэтому важно... Я до сих пор... Важно, да, но если что-то случится, плачу я всегда сам, то есть я не могу на митеров перекладывать, что там труба прорвала, да, то есть или что-то там вроде, да, то есть, Wohngebäudeversicherung я могу. И второй момент, то, что, как я уже сказал, про страховки, то есть важно еще раз не дешевые делать. И, к примеру, чек 24, то есть я только вчера про это читал, чек 24, он еще говорил, что они Baufinanzierung делают супергünstig. То есть вчера я прочитал, что
Check24 Baufinanzierungsabteilung eingestellt. То есть они полностью закрыли Baufinanzierungsabteilung. То есть Check24 больше это не делает. Интересный факт. Я просто к чему это говорю? К тому, что и сейчас все больше и больше klagen, что люди заключили через Check24, то есть выбрали самую оптимальную страховку. Сейчас эта страховка не платит, они начинают наезжать на Check24, а Check24 это просто фермитер. То есть поэтому здесь я еще раз говорю, что важно иметь специалистов, то есть которые профессионалы своего дела и которые, то есть не только заключат или посоветуют что-то заключить, а потом, если вдруг что-то произойдет, чтобы мы могли им Я хочу тебе помочь. сказать, что это не обязательно дороже. У меня раньше была самая дорогая страховка, но оказалось, что я сама специалист в этой области, но для себя всегда не хватает времени. Мы вчера только считали одну Kfz-versicherung, то есть... Извини, пожалуйста, да. я хочу просто подвести к тому, ты тоже часто говоришь, не надо дешево брать, но очень часто у людей наоборот тенденция, что они заключают дорогие, потому что я очень зихахайцориентирт, и многие люди зихахайцориентирт, и они через какие-то порталы, без разницы, тот портал, который ты назвал или другой, заключают достаточно дорогие страховки. Но опять то, как там это сформулировано, люди не понимают, что они из-за того, что эти Gesellschaften какие-то ненадежные или маленькие. Простой пример. Мы вчера считали Kfz-versicherung, то есть очень дорогая машина, BMW, то есть прям супер-супер машина. Директ-versicherung, Sparkassen Директ-versicherung, я даже не знал, что такая страховка есть, Sparkassen Директ-versicherung. То есть люди заключили это директ, никогда никого не видели, ни с кем никогда не общались, заключили самый-самый-самый дорогой тариф, то есть платят почти 3000. То есть мы вчера просчитали тариф, который намного лучше у нас, то есть платят 2000, то есть 1000 евро экономия, то есть в бюджет, то, что касается сейчас бюджета, допустим, для следующих квартир, то есть вот, пожалуйста, 100 евро, который бюджет освобождается на... А банк учитывает это как плюс или нет? Конечно. То есть банки, то есть важный момент, что почему банки сейчас требуют контур-услуги? Почему? Но я никогда не сталкивалась из своей практики, чтобы банк именно написал и сказал, а почему у вашего клиента такая дорогая страховка на машину? В моей практике этого не было. Они в бюджете просто вот эти, почему подняли, раньше было 100 евро, потом 200 евро, сейчас они 250, даже некоторые 300 уже хотят за каждую машину. Почему? Потому что раньше Kfz-versicherung стоила 1000 евро, на сегодняшний день 2000 евро стоит. То есть и поэтому, то есть если они смотрят, вы указали одну машину, а там, допустим, стоит 2 машины, то есть поэтому важно их тоже оптимировать, то есть потому что я всегда говорю, что просто деньги выкидывать, то есть не надо, то есть нужно делать хорошие, нужные, то есть или подходящие страховки, да, то есть, но переплачивать, то есть выкидывать деньги это не нужно. Почему? Потому что если у меня мой бонитет плохой, что значит бонитет, моя платежеспособность плохая, то есть я много за страховки плачу, много за кредиты плачу, много за все остальное плачу, то тогда, соответственно, банк мне дает, к примеру, там не 3,5% процентную ставку, а 4,5% ставку. Согласна. И тогда я еще 200-250 евро каждый месяц за кредит должен больше платить. Ну и плюс, возможно, официально. Поэтому я не говорил, поэтому перед тем, как мы в банк отправляем документы, я всем рекомендую настоятельно, посоветуйтесь со специалистом, проанализируйте все свои договора, то есть посмотрите, что у вас есть, посмотрите, чего у вас нету, то есть и это важно оптимировать еще до того, когда мы отправляем документы в банк. То есть официально, скажем так, банк берет паушаль, разные банки берут паушаль, раньше это было 200 евро, сейчас от 300, я с тобой согласна, да, в среднем даже 250 и 300, и 350, и плюс они еще подняли Haushaltberechnung, то есть они говорят, если двое взрослых, раньше было достаточно сумму X, и если они смотрят, сколько ты зарабатываешь, естественно, что ты больше тратишь, да, допустим, особенно Шпаркассен, вот красненький, да, все наши Шпаркассен, у них прям такая лесенка, и это, скажем так, если вот ответить на этот вопрос, смотрит ли банк, сколько ты платишь за страховку, официально, наверное, нет, потому что они смотрят паушаль, сколько ты зарабатываешь, и паушаль берут, а неофициально, конечно, они анализируют эти все контур-услуги и видят, если клиент... Ну и плюс для моего бюджета это важно, почему? Потому что если я каждый, там, допустим, там 100, 200, 300 евро могу экономить каждый месяц, к примеру, Krankenversicherung, потому что, кстати, я сейчас вспомнил то, что мы не договорили про gesetzliche и private Krankenversicherung. Все, кто gesetzlich versichert, freiwillig, они, как правило, платят еще Цузас-тарифы. От 30 до 50 евро они еще платят, заключают все тарифы на зубы, еще там что-то там вроде. Как только они перейдут в приват, им эти тарифы не нужны. То есть мы здесь дополнительно от 30 до 50 евро на каждого человека можем тоже экономить. Это мы обговорили, что на самом деле, когда мы говорим за приват, вот мы привели пример мужчины и женщины, в принципе, второй пример, где мама одна с ребенком, это вот первый пример, в принципе, как этого мужчины. Да? Но действительно, что мы не учли, что
что кроме того, что мы платим и так меньше, или нам возвращается, плюс еще отпадают дополнительные цузац-тарифы, и плюс еще, когда человек за границей находится до 60 дней, во многих этих приват-кранкенversicherungen уже включено так называемый Auslandskrankenversicherung. Это значит, что если с человеком в Египте или где-нибудь что-то случится, Gesetzlich перенимает, вот у нас был последний пример, 20 тысяч был Рейхнун, Gesetzlich перенял 25, Gesetzlich перенял Штольце 89 евро, да, потому что в Египте произошло, и это не был страховой случай, да, или там в горах, я согласна. И миф тоже про кранкентранспорт. То есть кранкентранспорт, допустим, на лыжах, то есть лыжник улетел куда-то, то есть Австрия, это Европа, и все многие думают, у меня через Gesetzlich я там застрахован. На самом деле это не так, кранкентранспорт если он куда-то с лыжни улетел и прилетает вертолет, это уже Bergungskosten, то есть это уже не кранкентранспорт. То есть за кранкентранспорт заплатят, а за Bergungskosten, вот эти 2500 там, или 3000 за то, что вертолет прилетел, меня там достал, за это платить нужно будет самому. А в приват это уже приват как это застраховано. Да. Хорошо, мы опять вернулись к этой важной теме, но мы сейчас еще останемся на теме бюджета. Да? Окей, для банка мы поняли, что это больше паушаль, а для себя это очень важно. Тем более, если это квартира инвестиционная, то те затраты, которые мы платим за страховку, мы можем списать. Но если мы возьмем плохую страховую компанию, и нам не починят дом полностью по какой-то причине, из-за того, что страховая компания не настолько хороша, то все затраты, которые мы там потратим, мы не можем их вернуть, да? Мы не можем их переложить на жильца. Да, мы когда-то их спишем со своего налога, но тем не менее это большие суммы. Здесь первое, что я хочу всегда говорить, или всегда говорю, смотрите всегда на имя. Если вам имя не знакомо, то есть если вы заключаете какую-то страховку, вот имя этой компании вам не знакомо, то у вас должны уже сразу немножко такие лампочки загораться, потому что это значит, что компания, судя по всему, через год, через 2, через 3 поменяется имя. Конкретный пример сейчас у меня у клиентки в феврале этого года, то есть произошел Wasserschadden. То есть вот мы с февраля пытаемся этот Wasserschadden отреновировать. То есть что интересно, сейчас в июне приходят письма с какой-то непонятной страховки, они говорят, что мы этот Schaden сейчас перенимаем. Почему? Потому что мы компанию переняли. Я туда это перезвонил и говорю, а как так? Они, нет, вы не переживайте, просто единственное, что мы сейчас должны это как бы заново все делать. То есть 4 месяца мы ждали, то есть вроде уже все там посмотрели, сейчас должны ремонтировать. Сейчас проходит 4 месяца, то есть эта компания сейчас... Для чего это делается? Для того, что я еще раз говорю, что вот эти маленькие компании, то есть они заманивают так называемых маклеров, которые говорят, я там самую лучшую тебе страховку могу сделать. Они заманивают, что они платят больше провизион. То есть и вот эти маклера делают не нормальные фирмы, то есть которые известные, да, то есть, а делают какие-то там непонятно какие фирмы, которые опять же потом там через полгода, через год их нету. И для клиента это, я еще раз говорю, что и причем он платит недешево, он платит довольно-таки дорого, то есть, но ляйстунгов 0, то есть дозвониться невозможно, имейл напишешь, ответят через неделю, то есть потом какой-то там термин согласовать с хандверкером, то есть это еще там месяц длится, то есть поэтому здесь я еще раз говорю, что всем советую, как только вы заключаете какой-то договор, и вы видите, что название компании вам неизвестно, потому что если какая-то неизвестная компания, значит лучше там не заключать, потому что это значит процент вероятности того, что этой компании скоро не будет, то есть очень большой. То есть поэтому здесь обращайтесь к специалистам. Я думаю, в следующих передачах мы затронем тему еще и приватной пенсии, потому что сейчас грядут еще изменения и в этом направлении. Да. Для людей, которые зарабатывают хорошо, сейчас повысят дотации. Для людей или в тех ситуациях, где, допустим, супруг зарабатывает хорошо, а супруга или супруг мало, тогда выгоднее в этом году еще заключать, потому что для них, наоборот, ухудшится. Да? Поэтому эту тему, я думаю, мы в ближайшее время еще разберем, но, тем не менее, можете записываться на консультацию, потому что в тех семьях, где супруг или супруга Hauptverdiener, а второй мало зарабатывает, можно получать большие дотации, заключить в этом году, и это тоже повышает семейный бюджет. Да. То есть то, что мы сегодня выучили, при правильном планировании, даже сочетание кредитных договоров, сочетание страховых договоров, сочетание страховых договоров, которые предписаны законодателем, или сочетание наших налоговых оплат, потому что мы не можем сказать, мы не хотим платить страховку
здоровья, да, gesetzliche, или просто, да, мы не Да-да. хотим быть застрахованными, или мы не можем сказать, мы зарабатываем определенную сумму, и мы не хотим платить налоги. Да-да. Мы и так это платим. Вопрос только ту тему, которую мы хотели сегодня раскрыть, как мы можем этими деньгами поработать для нас, но для того, чтобы еще и получить как можно больше. Во многих моих передачах до этого я очень часто раскрывала тему, когда мы покупаем Kapitalanlage, даже бэушную, да, мы там списываем немножко меньше, но тем не менее там и цена меньше, да, и процент больше. То есть там свои плюсы, которые можно получить. Когда мы покупаем новое, это подходит больше для тех людей, которые супер-супер заняты. Здесь можно оптимировать налоговую базу до такой степени. Вчера буквально я в Фейсбуке переписывалась, притом я знаю этих людей, которые написали мне комментарии, что не может такого быть, что ты там ребенку собирал деньги, купил ему квартиру. Может. Надо только правильно подготовиться, надо взять правильно кредит, надо правильно его согласовать, надо правильно оптимизировать свои налоги. И особенно, в моем случае это был новострой, да, новострой. Я действительно получила так много назад со своего налога, что мне этих денег было достаточно на следующую инвестицию делать. И то, что я собрала для своего ребенка, опять же, там есть тенденция, где еще с налога, где дотации получаешь. Мы в прошлых передачах очень много открывали, не хочется в каждой передаче это повторять, одно и то же. Но я отвечу одним. Тот, кто хочет не просто отдавать свои деньги в виде налогов кому-то, да, кто сидит дома, ничего не делает, а потратить их на себя, на свою семью или на своих детей. И также, что касается здоровья, я могу пользоваться продуктами в виде хорошего медицинского обслуживания, и при этом, если я здоровый человек в данный момент, да, или более-менее здоровый человек, там есть тоже куча лазеек, как можно все-таки зайти в приват-кранкенversicherung, либо через работодателя, через 3 шага, да, это тоже отдельная тема, но я могу экономить эти деньги, использовать опять для своей семьи, для блага своей семьи, но при этом получать намного лучшие условия. Да. Поэтому бюджет согласовывать — это очень-очень важная вещь. И не только, чтобы это для банка выглядело хорошо, и в том числе, но и то, чтобы это для нас, для долгосрочной инвестиции выглядело хорошо. И поэтому, если мы ответим на вопрос, что же сегодня лучше, платить аренду или купить себе, на этот вопрос можно ответить таким образом, что если я сегодня плачу супер большую аренду, можно просчитать на данный момент рыночной ситуации хороший, достойный объект, в котором бы я мог достойно жить, и буду платить, по крайней мере, не больше, чем я плачу за свою аренду. Да? И просчитать это в будущее таким образом, что, по крайней мере, у меня аренда не будет повышаться, да, мои кредитные затраты. А чтобы обезопасить себя от других вопросов, да, если у меня там произойдет шаден, если в доме что-то будет, для этого, естественно, можно также оптимировать. Это парадокс, но можно оптимировать, даже благодаря тому, что ты пакетом оптимируешь свои страховки, где ты учитываешь все, то ты как минимум на свою машину еще 30% скидку получаешь. И это многие не знают, да, когда ты делаешь в больших компаниях пакетом. 20% на все страховки, то есть и 30% еще экстра на машину. Поэтому, когда ты говоришь «дорого», это недорого. Это если человек берет что-то одно. Даже наших кошечек, собачек, когда мы покупаем свои дома, и у нас там 2 собачки, которые бегают, это тоже отдельная тема. И не подумав о том, что собачку можно, скажем так, практически бесплатно в свою Haftpflichtversicherung нести. Вот мы делали семье оптимизацию, 8,50 с собачкой вместе, 3 члена семьи, собачка. И если эта собачка укусила соседку, и соседка подала в суд, извините меня, это дырка в бюджете. Это не только «делай мне нервы», это дырка в бюджете. А в Гамбурге, поправь меня, если не права, сейчас был принят в апреле или в марте закон, что Haftpflichtversicherung пфлих для собачек и кошечек. Да, для собачек он уже был, то есть и для кошечек сейчас тоже вводят, потому что кошечки, наверное, тоже кусаются. Кусаются. Да. У нас был случай, где девочку, ее же кошка, к сожалению, покусала, девочка долго лежала в больнице, но это тоже... воспаление может быть и все. Да, но наша тема была планирование. И иногда кажется, какое имеет отношение планирование моих там собачечек, кошечек, страховок, планирование моих страховок на дом, если это не имеет большого значения для финансирования, или планирование даже моей страховки на машину или на здоровье, но это все в комплексе играет огромную роль. Мы сегодня нашли как минимум 1000 евро в семье дополнительных свободных денег, где семья получила эти свободные деньги, но при этом в месяц, да, там даже больше вышло, но при этом они получили еще намного больше хорошего, что защищает их
их семью от будущих многих да. будущих непредвиденных расходов. Да. И это очень важно. Здесь я всегда говорю, что к нашим клиентам, что не мы продаем вам какой-то финансирование или какой-то бауфинансирование или какое-то финансирование, а мы вас подготавливаем так, чтобы ваше финансирование продавать банкам, чтобы банки за вас боролись, чтобы мы получили оптимальные проценты. Это первое. Второе, чтобы у вас действительно бюджет был оптимальный, чтобы вы экономили, может быть, на страховках, экономили на налогах, то есть и, соответственно, экономили на аренде. Я очень часто говорю такое предложение, что каждый человек, который в Германии платит налоги, то есть зарабатывает достаточно денег, не зависит ни от каких социальных помощей, он может инвестировать в недвижимость. Вопрос только в его личной ситуации, что целесообразнее. Инвестировать ему сначала в собственное жилье, потому что это тоже очень важно. Да? Многие мои коллеги говорят, нет, это люксус. Да, это люксус в какой-то кавычке, но приват-кранкенversicherung когда-то тоже был люксус. Но сегодня мы видим, что нет, иногда это уже не люксус, это стабильность, которую ты можешь планировать. То есть ты купил небольшой дом, ты можешь уже планировать. Да? Если мы возьмем на Райштете, можно сейчас, к примеру, да, вот мы клиентам отселектировали, за 300-350 тысяч купить уже хороший Райнхаус, где ты сам решаешь, что я буду там чинить, что я буду там инсталлировать, хочу я жить в суперклассных условиях, хочу я менять там свои окна, да, именно эти дома позволяют это. Хочу я это делать, но я могу долгосрочно планировать. То есть если клиент взял на 25 лет, он знает, окей, 1200 или 1500 я плачу 25 лет. Если условия в лучшую сторону изменились, через 10 лет любой финансовый договор, который вам принес кредит, то есть кредитный договор, мы можем расторгнуть. Любой. Сделали вы на 20 лет, на 25 лет, это для вашей безопасности. Поэтому потихонечку тенденция меняется, где приватная Krankenversicherung становится не люксусом, а даже более дешевым продуктом, который дает более классные возможности. И в некоторых случаях собственное жилье дает более стабильную ситуацию, чем съемное жилье, которое, к сожалению, с каждым годом дорожает и, к сожалению, будет дорожать, потому что инфляционный... или к счастью, потому что те, кто как инвесторы... вот опять, здесь, да, если потому что я купил себе недвижимость, то есть и я ее сдал в аренду, то есть и я, понятно, что каждые 2 года, каждые 3 года я аренду эту поднимаю, то есть и за счет того, что аренда поднимается, то есть я с этого профитирую. Спасибо за это прекрасное предложение. Потому что это не к сожалению, это к счастью. Мне, между прочим, вчера клиент тоже поправил, говорит, почему вы сказали к сожалению? Это же хорошо. Я говорю, вы правы. Вы правы. Если смотреть с той стороны, это хорошо. Поэтому мы сами решаем, с какой стороны баррикад. Переходите на нашу сторону. Мы будем, потому что законодатель нам дает возможность пользоваться своими налогами. То есть вы их и так отдали. Он говорит, хочешь ли я тебе верну часть налога назад, но с единственным условием ты инвестируешь это, допустим, в недвижимость как вид инвестиции. Не нужна она будет тебе, продай ее через 10 лет. Через 10 лет будут плохие цены, как сейчас, допустим, не самый лучший, продай через 15 лет, потому что конъюнктура рынка, она всегда скачет, цены понижаются, цены повышаются. Поэтому при грамотной концепции, где вы можете долгосрочно планировать, и при правильном подборе финансирования, страхования, концепции, вы можете пользоваться всем тем, что происходит, допустим, повышение цен, повышение процентных ставок, что приводит к понижению цен на недвижимость. Вы можете просто пользоваться любой ситуацией, где кто-то видит ее негативной, в своем позитивном случае. Поэтому следите и не пропускайте ваши возможности.